Και εσύ κοιτάς, ζητάς, ρωτάς κι ύστερα λες οι ιστορίες παλιές. Αγάπη μου, την αρχή φοβάμαι. Всем здравия! Компания Подкопаев приветствует вас. Вадим меня зовут. Сегодня мы вот находимся вот в такой красоте. Напарник. Инструментальный, вокально-инструментальный ансамбль у нас здесь. Смотрите и завидуйте, ребята, белой завистью. Поехали, посмотрим на колодец, что у нас здесь происходит. Так, сегодня мы находимся по... Что ты? Отбей ноги. Вот так, все. Вторую. Ту. Ту. Опа. Так. Находимся мы сегодня по Ленинградскому шоссе, 80 километров. СНТ лесной. Да. СНТ лесной. По заявке 12 колец. Поехали, глянем, что у нас там происходит. Мутная, грязная водичка. Хоп. Поехали. Хоп. Ниже. Давай. Прошел. Хорош. Хорош, хорош. Сними эти пластмасски, я увидел. А то тоже. Пока не до них, давай-ка мы с трубой заберем. Что это у нас за труба? Это провод, да? Это провод. Да, это провод. Давай теперь прокатимся вниз. Поехали. Хорош. Так, что у нас здесь происходит? У нас колодцу сколько, Иван? Год? Второй год. Второй год. Чистки не было. Все это сделано было при копке. Вот так вот выглядит у нас колодец. Видите, отсюда поддавливает. Где поддавливало. Так, давай-ка ниже. Хорош. Хорош. Оп! Так. Давай ниже. Оп. Вот тут вот водичка. Да, это чистенькая вода. Раз, два, три, четыре, пять. Ну, что сказать. Достойный колодец. Швы промазаны. Аккумулятор севший. Вспышка потухла. Ладно. Смотрим далее. Давай ниже. Оп. Давай-ка еще ниже. Оп. Кольцо лопнуло, видимо, при копке. И вот отсюда давит, ребята, опять монтажные отверстия. Ну, что ж вы не замазываете? Не замазываете, потому что вы оставляете подпиточные швы. Блин. Ладно, будем замазывать вот это пломбой, нижний шов. Вот эти вот монтажные отверстия. Также вот эти вот дырочки то же самое. И почистим. Заилен где-то штык, где-то у вас заилен здесь. Но вот с этой стороны дно твердое. Хотя говорят, на дно ничего не кладят. Ну, будем смотреть. Все, никуда не уходим, смотрим далее. И как обычно, вот этот вот шов между
обычным кольцом ремонтным, вот этот вот карниз, мы при копке его замазываем всегда, заделаем, замазываем. Сейчас будем и здесь это делать. Все, смотрим далее. Так, ребята, ну все там же. СНТ лесное по Ленинградскому шоссе 80 километров от МКАД. Еще раз запечатлю красоту вот эту. И давайте глянем на колодец после нашей чистки, что с ним сейчас происходит. Выше поднимешь? Сейчас бабахнет. Поехали вниз, по чуть-чуть. Давай, давай. Оп. Назад. Поехали. Еще. Оп. Вот ее коломаны. Вот это вот, конечно, засада такая. Мне говорит шеф, поправиться надо. Если бы я поправился, я бы сюда точно не залез. Давайте. Давай. Оп. Верхний шов, раствор. Ниже, поехали. Оп. Оп. Также раствор. Здесь пломба. Идем дальше. Раствор. Третий шов. Поехали. Давай, давай. Четвертый. Давай, давай, да. Оп. Этот шов плохой был. Замазал здесь, давил. Здесь пломбы. Замазал, тоже давил. Так. Вот он карнизик. Промазали. Просыпали галечкой сверху. Вот такой декор устроили. Будет очень красиво. Давай-ка ниже. Ниже. Вот. Еще? Вот теперь вот так вот монтажное отверстие выглядит. Заколотил чопик, замазал пломбой. Оставил чуть-чуть подход воды. Здесь ничего не оставил. Ну, оставил вот буквально. Буквально вообще не видно ничего. Такс. И это нижний шов. Тоже замазали пломбой. Заколотили чопик. Замазали пломбой. Здесь так чопик. Замазал пломбой. Видите, небольшой подход воды. Не стал перекрывать, потому что у клиента может клиент остаться без воды. Сейчас буквально будем собираться, закроется насос клиента. Запустим и поедем. Дай-ка ниже, дочь. Еще. Оп. На дне 4 плитки. На плитке галька. Вот так вот он выглядит. Гальки 2 мешка засыпал. Вот еще раз покажу вам. Водичка подходит. Чопик, пломба. Так что, ребят, если не замазываете, забивайте хотя бы чопики сюда, чтобы немножко сочились. Пусть подпиточный шов, этот сам, как подпитка остается, но давить ничего не будет при паводке, как говорится. Все, надеемся, сейчас этот насосик запустится. Поехали вверх, Коч. Да? Дождь? Сачок здесь? А? Сачок здесь? Нет. Давай, неси сачок, скидывай сюда. Все, сейчас уберу вот эту вот
То, что листва вот это, иголки с елок насыпал. Сейчас с очком все это соберу и поехали. Все, парни и девочки, всем всего доброго. Обращайтесь, компания Подкопаев, приедем. Все сделаем на высшем уровне. Повторю еще раз, повторяюсь. Чистка, копка, докопка, все работы с водой выполняем практически на высшем уровне. Все, всего доброго, до встречи.